Добрый день, уважаемые телезрители. Последнее послание президента Казахстана Нурсултана Назарбаева ничем особым не было выделено среди тех, кто наблюдал за ним. Ну, обычные комментарии по поводу программы 2050, обычные ни к чему не обязывающие, так скажем, обещания, что вся страна будет через сколько, 40 лет, да, жить при коммунизме. Правда, никто из ныне живущих уже вряд ли сможет это проверить, и поэтому остается только верить. Мы решили проанализировать выступление Нурсултана Назарбаева вместе с человеком, который долгое время находился рядом с ним и, в общем, знает о том, как и почему говорятся те или иные слова с высоких трибун, равно как и принимаются те или иные программы, равно как и почему они не выполняются в конечном итоге. Итак, мы беседуем с Виктором Храпуновым, экс-акимом Алматы, и экс-министром энергетики, экс-министром по чрезвычайным ситуациям. Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Виктор Вячеславович, что вы нам хотите сказать по поводу выступления, последнего послания президента? Если так, вот для начала, одним словом или там несколькими словами, какое у вас осталось впечатление? Алексей, если коротко сказать, Нурсултан Назарбаев лихорадочно ищет тот попутный ветер, который раздует его паруса и будет двигать Казахстан к тому светлому будущему, которое он определил программой 2050. Ну а как вы считаете, вообще программа 2050 зачем понадобилась, если была программа 2030? Алексей, это присуще всем стареющим руководителям стран. Мы это прекрасно видим. Кто хочет остаться в истории того или иного государства каким-то реформатором, понимая, что 24 года правления в Казахстане Нурсултан Назарбаев, кроме диктатуры и узаконенного культа личности и борьбы с оппозицией, конструктивной оппозицией, ничем другим не отличился, тем, что он разбазарил все природные ресурсы, отдал иностранным компаниям, и сегодня начинает хвастаться тем, что ВВП Казахстана составляет 13 тысяч долларов на человека. Он лукавит тем, что, да, может быть, эта цифра абсолютно так и является таковой, 13 тысяч долларов на одного жителя Казахстана, но из этих 13 тысяч долларов я уверен, что более 60% не работает на сам Казахстан и на жителей Казахстана, потому что все капиталы выводятся за пределы Казахстана. Компания, работающая по добыче углеводородов, должна, значит, возместить затраты, которые они потратили на геологоразведку, на разработку, на добычу, на транспортировку, продажу и так далее. И эти все деньги целиком уходят компании за рубеж, и ничего в Казахстане не остается. Мало того, доля тех людей, которые сегодня присосались к нефтегазовому сектору, я не хочу назвать их имена, весь Казахстан об этом знает, кто сегодня распоряжается нефтегазовым сектором. Свою долю тоже в Казахстане не держит, выводит за пределы Казахстана, и огромная сумма сегодня сложилась на зарубежных счетах именно этой группировки, я бы хотел сказать, что преступной группировки, которая сегодня захватила власть в Казахстане, грабит народ, и все деньги выводятся за пределы Казахстана. Поэтому не идет ни одна программа в Казахстане, которую Нурсултан Назарбаев объявляет, потому что отсутствует финансирование. Хоть Карим Масимов и кричал, объявлял, что у нас перегрев экономики, у нас лишние деньги, мы не знаем, куда их девать, мы их сейчас забросим в стабилизационный фонд, когда будет тяжело, мы из стабилизационного фонда заберем. Но мы-то прекрасно понимаем, что нет сегодня денег в достаточном количестве в Казахстане, и Нурсултан Назарбаев в этой ситуации ищет пути выхода из сложившейся ситуации. Поэтому и была объявлена программа более долгосрочная, 2050, это перспектива, стратегия, как это было и в советское время. Помните, Хрущев объявил, нынешнее поколение советских людей будет жить при коммунизме, определили это время 1980 год,
ушел Хрущев, забыли об этой дате, пришел Брежнев, объявил о новых сроках, ушел Брежнев, и оказалось, что мы уже прожили тот период, когда жили в коммунизме. Вот такая же цель преследуется сегодня Назарбаевым, чтобы через какое-то время сказали, что а мы вот такое время жили хорошо. Виктор Вячеславович, дело в том, что вот в этом последнем своем послании Нурсултан Абишевич как-то остановился на вопросе о развитии сельского хозяйства в республике и, в частности, вот упомянул не проблему, а, скажем так, высказал в пользу того, что нужно более активно использовать земли в стране, использовать генетически модифицированные организмы для улучшения урожайности. Вот как вы объясняете такой вот интерес к сельскому хозяйству на фоне бесконечных доходов от нефти и прочих полезных ископаемых? Алексей, вы очень четко подметили лукавство со стороны руководства Казахстана. Сегодня же они рапортуют ежегодно, что собирают урожай более 1 миллиарда. Это колоссальные, так сказать, урожаи, которые в советское время эпизодически в определенные годы выполнялись. 1 миллиард пудов казахстанских давали хлеба. А сейчас ежегодно, не глядя на то, что урожай, не урожай в Казахстане, зерновые убирают вот в таком объеме и даже больше. Это лукавство было выгодно на определенном этапе, поскольку количество в процентном отношении сельского населения сегодня больше, чем городского населения. Ну, где-то, может быть, сейчас сравнялось 50 на 50, а 10-15 лет назад сельского населения было гораздо больше. Поэтому лукавили руководители Казахстана о том, что сельское хозяйство Казахстана работает замечательно. Я считаю, что в этой ситуации вообще ошибочное принятие нынешней команды, руководящей Казахстаном, наращивать города в Казахстане. И сельское население должно покидать свои постоянные места жительства, где они привыкли, уезжать в города. Идет урбанизация Казахстана. И, глядя на Европу, этот путь уже давно закончился, и сегодня в Европе не отличить по своему благоустройству сельские населенные пункты от городов европейских. Нужно, наоборот, закреплять людей там, где они проживают, создавать условия для развития, а не тащить этих людей в города и необдуманно раздувать эти города. В одно время Назарбаев высказал хорошую, я бы сказал, политику и тактику, но почему-то со временем он ее изменил. Он сказал в начале своего президентского пути, что города не должны быть больше 1 миллиона расти. Нужно, наоборот, поднимать все остальные города, а которые города растут большими темпами, там темпы роста городов снизить. А сельское хозяйство в данный момент, я думаю, что здесь есть одна интересная хитрость Нурсултана Назарбаева, которая позволит все-таки ему привести законодательство Казахстана в соответствии с его желаниями. Каковы его желания? Сегодня все-таки на гребне вот той демократической волны, когда разрушали все колхозы, совхозы, и был такой энтузиазм, что каждый колхозник получит свою долю в колхозе земельный надел и будет распоряжаться этим земельным наделом по своему усмотрению, то в этот момент наступил такой период, когда необходимо у этих людей, получивших эти земельные наделы, свою собственность, изъять эти земельные участки. Вначале прозвучала критика, поскольку эти люди не обрабатывают свой земельный участок, не выращивают там сельхозкультуру, поскольку отдельные участки настолько малы, что и обрабатывать их нет никакого резона, не объединившись в какой-то кооператив. Колхоз опять тот же самый, который был раньше в советское время. И прозвучала команда, кто не выполняет свои функции назначения как сельхозтоваропроизводителя, земли эти изымать. Сейчас же пошли дальше. Если сельхозтоваропроизводитель не занимается продуктивностью сельскохозяйственной продукции, то ставить вопрос об изъятии земель у этих людей. А кому эти земли отдавать? Ведь не государству.
а будут занимать эти земли те, кто, как по словам Нурсултана Назарбаева, будет вкладывать туда свои инвестиции. А кто будет вкладывать свои инвестиции? Кто получил капитал благодаря разбазариванию и разграблению народного богатства Казахстана. А кто их получил, весь Казахстан прекрасно понимает, знает и отдает себе отчет. То есть все эти земли, которые сегодня каким-то образом не попали в копилку команды Нурсултана Назарбаева, благодаря вот тому усовершенствованию законодательства, о котором он сказал в своем послании, он и будет эти участки прибирать и отдавать структурам, которые подвластны сегодня Нурсултану Назарбаеву, и членам его команды, и членам его семьи. ГМО, конечно, это для Казахстана, я считаю, опасно. Почему? Потому что взять Европу, вот здесь мы живем уже почти 8 лет, и понятно, что ГМО в Европе не приветствуется и старается уйти от этой, так сказать, деятельности и не делать таких продуктов, которые будут влиять на здоровье человека. Но, видимо, Нурсултан Назарбаев считает, что Казахстан должен через это пройти и внедрить в Казахстане ГМО и добиваться урожайности и выращивания тех рекордных урожаев, к которым Нурсултан Назарбаев сегодня стремится. Поэтому сельское хозяйство, куда положил сегодня глаз Нурсултан Назарбаев после захвата финансово-банковского сектора экономики, это является та отрасль экономики, которая еще не полностью находится сегодня у Назарбаева. Вот так я могу прокомментировать его взор на сельское хозяйство Казахстана. Скажите, пожалуйста, Виктор Вячеславович, вообще, как вы считаете, почему люди, которые слушают и смотрят эти обещания уже много лет, большая часть из которых не выполняется, тем не менее совершенно спокойно на это реагируют, не выступают против и, ну, даже, по-моему, вот судя по тому, как последнее выступление было воспринято, вообще перестали реагировать на это? Алексей, да, я тоже обратил внимание, особенно последнее послание президента Назарбаева народу Казахстана, которое было озвучено в Доме наций, так сказать, а не в парламенте, где было традиционно всегда выступал Назарбаев перед депутатами обеих палат и членами правительства. Настрой у людей уже совершенно иной. Нет каких-то воодушевленных лиц. Единственное, что я обратил внимание, Дарига Назарбаева сидела и как школьница строчила конспект, просто не поднимая глаз в сторону своего отца Елбасы Нурсултана Назарбаева. Прям строчила, конспектировала, готовилась, наверное, в будущее президента, о чем необходимо говорить Дариге Назарбаевой. Это бросилось в глаза невооруженным глазом. А у многих людей, которые сидели там, вы правильно подметили, уже на лице апатия. И люди понимают, я сегодня, готовившись вот к нашим с вами интервью, взял, поднял все 17 обращений Нурсултана Назарбаева народу Казахстана. И считаю, что, наверное, такое громкое и очень веское обращение прозвучало в 1998 году, когда действительно народ был на подъеме, национальное самосознание, гражданское самосознание позволяло людям и разрабатывать документы, и давать оценку того, что мы можем сделать в эти ближайшие 10-15 лет. Но, к сожалению, следующая риторика уже была совершенно другой, вы помните. И когда Нурсултан Назарбаев выступал на 20-летие независимости в 2001 году, то совершенно по-другому все вопросы воспринимались. И вот последнее, особенно послание народу Казахстана, я лично расцениваю, что уже не о чем Нурсултану Назарбаеву самому говорить. Он вспомнил об организации экономического развития и сотрудничества. Он вспомнил об индикаторах.
Он вспомнил о тех 36 странах, входящих в эту организацию экономического развития и сотрудничества. То есть все ведется к тому, что вот как он объявил, что в 30 государств он должен войти, Казахстан, благодаря его политике. Но ведь эти 36 государств, которые сегодня входят в Организацию экономического развития и сотрудничества, они практически выпускают 80%, обеспечивают 80% ВВП всего земного шара. И если 36 государств, а 37-й будет Казахстан, который намного будет уступать 36-му государству, но зато политически, как это звучит, вот Казахстан находится сегодня вот на такой-то ступеньке. Это от лукавого, так сказать. Необходимо поднять все документы, посмотреть, какие объемы ВВП передовых государств, этих 36 государств. И как Нурсултан Назарбаев сказал, что 6 государств БРИК сегодня являются кандидатами в число Организации экономического сотрудничества и развития, но Казахстана там нет. Так что 36 плюс 6 – 42. И как в 30 государств Казахстан войдет, я лично не понимаю, как экономист, как бывший руководитель многих структурных подразделений Казахстана. То есть это на обывателя рассчитано, тех, кто не понимает тех процессов, которые сегодня происходят в мировом экономическом пространстве. Но это, как сам понимает Нурсултан Назарбаев, это бальзам на его душу. И вот он говорит, какой великий, какой сильный Казахстан сегодня. Он войдет уже не в 50 государств, а объявил в 30-ку государств к 50-му году, даст Бог, это все будет именно так. Но это специально делается для того, чтобы отсрочить срок исполнения своих обязательств перед народом Казахстана. А народ-то Казахстана хочет жить сегодня, а не 2050 годом. Поэтому я твердо убежден, что команда, которая писала Нурсултану Назарбаеву все послания, вот на этом послании уже споткнулась и не знает, что говорить. Нурсултан Абишевич начал повторяться. Он уже начал повторять выдержки, изречения, мудрые мысли, которые он озвучивал в тех предыдущих 16 посланиях народу Казахстана. Это видно невооруженно. Ну и сам факт, Алексей, я хотел бы заострить внимание. Ведь посмотрите, впервые не было прямой трансляции послания народу Казахстана президентом Нурсултаном Назарбаевым. Не было интернет-включения, где бы могли полностью прослушать его выступление. Это еще раз подчеркивает то, что, видимо, не совсем здоров Нурсултан Назарбаев. И что мне бросилось в глаза после Дариги Назарбаевой, которая строчила как школярница, спешила законспектировать то, что говорил отец, после окончания этого послания операторы допустили ошибку. Они показали проход Нурсултана Назарбаева. Ведь какая была неуверенная походка. Он шаркал, как старичок. Движения были незаконченными. И это быстро все убрали с экрана. Но сам факт. Значит, если есть это, то есть чего скрывать о Карде и самому Нурсултану Назарбаеву. Вы еще Народу есть над чем подумать. Вы еще упомянули, что была смена места, где обычно выступал с посланиями Нурсултан Назарбаев. Вот, а смена места чем могла быть вызвана? Ну, я могу словами Назарбаева сказать, я много слышал, как он говорил, а вот мы давайте удивим. Вот мы сейчас соберемся во Дворце нации, вот во Дворце нации я выступлю. Если вы обратили внимание, во Дворце нации он сидел за столом. Почему не было необходимости стоять и бороться с тем недугом, который его, видимо, одолел, Нурсултана Назарбаева. А выступая в парламенте, продолжительнее всего обращения, он стоял на трибуне перед всеми депутатами, членами правительства, хоть и высказывал крамольные мысли, говоря о том, что вот я на вас 20 лет пашу, работаю, а вы неблагодарные, меня не понимаете, вы ничего не делаете, вы
вы живете только благодаря мне, все здесь сидящие, собравшиеся, и все казахстанцы, то в этот раз он сидел перед теми же самыми депутатами, членами правительства. Это косвенный, так сказать, штрих, говорящий о том физическом недуге, что Нурсултан Назарбаев, уже как Леонид Брежнев, не может выстоять на трибуне тот необходимый промежуток времени для донесения послания народу Казахстана. Я так расцениваю. То есть смена места позволила замаскировать тот, в общем-то, реальный факт, то, что президент не стоял, как до этого всегда, а именно сидел. В этом суть дела. Да, Алексей, я думаю, что здесь физический недуг, который имеет место у Нурсултана Назарбаева, не надо его скрывать, надо сказать, что есть такие-то моменты, и необходимо изменить формат. Поэтому мы сидим сегодня за столом перед вами. Извините, но вот ситуация. Народ это поймет. Народ, может, и поймет, но вот в авторитарной системе управления как бы окружение президента, наверное, может воспользоваться этим, говоря о том, что, ага, наш, так сказать, Акела-то известный промахнулся, или как, он уже теперь все, не настолько силен. Да, Алексей, можно и так подумать, вы правильно говорите. Виктор Вячеславович, спасибо вам огромное за ваши оценки того, что вот мы видели, то, что происходило в Аккорде, и то, что мы теперь можем гораздо более трезвыми глазами смотреть на некоторые события, которые имели место быть во время обращения президента Казахстана Нурсултана Назарбаева к народу. Алексей, одна маленькая, так сказать, ремарка. Я бы хотел отметить, что, учитывая, наверное, состояние экономики Казахстана и положение дел, и провал развития малого и среднего бизнеса в Казахстане, Нурсултан Назарбаев в своем послании второй раз уже открыто критикует провал политики развития малого и среднего бизнеса. Вот посмотрите, я приведу буквально несколько цифр. Нурсултан Назарбаев сказал, что сегодня зарегистрировано во всем Казахстане 700 тысяч малых и средних предприятий, в которых работает 2,4 миллиона человек. А буквально несколько месяцев тому назад Нурсултан Назарбаев сказал, что не более 16% ВВП сегодня производится малым и средним бизнесом, субъектами малого и среднего бизнеса. То есть я хочу отметить, что вот город Алматы, который в свое время, команда, которую возглавлял я в городе Алматы, объявили городом развития малого и среднего бизнеса, и когда по воле президента Назарбаева я покидал должность мэра города Алматы, у нас в одной Алмате было 148 тысяч субъектов малого и среднего бизнеса. А спустя столько лет во всем Казахстане 700 тысяч. То есть в этой ситуации необходимо отметить, что программа полностью провалена. Малого и среднего бизнеса как такового в Казахстане нет. Политика, которую выдвигал Назарбаев вперед, экономика, а затем политика, она практически провалилась. И вот сегодня Нурсултан Назарбаев латает, так сказать, дырки в этой своей экономической политике. Он обернул свой взор на науку, вы обратили внимание. Он сначала разрушил науку до основания. Это в присущей коммунистическому режиму струе. Он никак не может расстаться с тем коммунистическим прошлым. Он разрушил до основания, теперь говорит, необходимо возродить науку. Но это же нонсенс, когда одно и то же лицо на протяжении 20 лет диаметрально противоположное направление деятельности науки, научных деятелей претворяет в жизнь. И все преподносится как ноу-хау. Но доколе может продолжаться весь этот деспотизм, весь этот хаос. Я вот это хотел сказать, Алексей. Спасибо вам большое за интересное интервью, Виктор Вячеславович, и до новых встреч. Уважаемые телезрители, мы проанализировали с бывшим акимом Алматы, бывшим министром по чрезвычайным ситуациям и министром энергетики Казахстана обстоятельства, я бы так сказал, выступления президента Казахстана Нурсултана Назарбаева с обращением к народу.
И, что самое важное, обратили внимание на некоторые детали, которые позволяют нам делать выводы не только организационные, но и политические. Спасибо вам также за внимание.